Здравствуйте, это я, Семен. И Санёк, мы снимаем Видео сегодня про костер. Это не будет никакие части, мы просто сегодня будем снимать про костер. Отдыхаем мы сегодня. Да, сегодня каникулы же. И вот, смотрите, какой костерчик. Вот мы такую типа палатку сделали. Ну, здесь вот доска, ну, Вот, наверное, не видно. они крепкие, видите? Да, чтобы дым не шел. Да, Сань, не надо. Пацаны! Это чужие, ты чего? Сейчас возьмем доску и прикроем это все. Хренотень. Вот так вот. Во, видите, она крепкая. Да не надо, Саня, сейчас все развалится. Потом... Ну да. Прокол в том, что мы ничего не сможем. Во, видите, посмотри. Видите? Видите? Не надо, блядь, не надо. Да крепкая штука, да. Вот еще костер есть. Сань, давай, ложи. Давай. Ты куда? Сюда давай. Русские люди для чего созданы? Умом думай. Смотрите. Ну! Дебил какой-то. О! Где только так пометит. Давай. Смотрите. Дебил, закрой. Вот так вот, все, Санек, не надо, все. Долбоёб, да. Как мы будем снимать? О, а потом мы достанем вот этот зонтик и посмотрим, что на нем. Все медленно, медленно. Ну ладно, давайте пока что подождем, я вам покажу. Ну вы, наверное, видите.